А сейчас слово хочу предоставить нашему Раулу и Спасибо. Да, Очень радостно, что уже пять лет вы здесь. Мы радует, Хотя мы с вами в последнее время встречаемся довольно редко. Я прихожу, вы уходите. Или наоборот, вы уходите, я прихожу. Вот. Но при этом мы всегда знаем, что вы здесь, мы знаем, что есть у нас наш дедушка Баба. я вот. есть. Большое спасибо, что вы не забываете праздники спасибо, что у нас есть такие люди. И я очень надеюсь, что вы также продолжите. Долго да, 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 да. будем жить. Да, то время. В честь пятой годовщины компьютерного клуба Ага наградить почетные грамоты и золотой медалью. Иосифа Коневского. Замедушиного, создателя клуба, председателя Помогите сделал правильно. Лучше вот насколько дело на организации. Сверхнова, Сверхнова, заслуженного учителя, Давида Кольтенберга, директора по внутренним делам, Михаила Николаевича, главного инженера. Виктора Миручника, учителя, Аркадия Нахимовича, учителя главного консультанта. Главный да. помощник и замечательный художник Пятый <сес> Анатолий Лещенский создатель русских <лечения>. фильмов <сес> <сес> ответственного за коммуникацию <сес> <Замечательное сес> <за> Виктора <внимание. сес> <сес> Криворученко ответственна за коммуникации и газоснабжение. 12. Риту Давыдову, главного специалиста по компьютерам. 13. счастливое число Юрий Тонких, главный специалист по программному обеспечению. Анна Рыбалка. Фильмов. И на русском обаятельную женщину и необъятную. спасибо. Я совсем поздно. Спасибо. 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 талантливую юную ученицу. Давайте вот денежку. Ольгу Башкову, нашу лучшую ученицу. И всех членов клуба. Спасибо. У вас все впереди. А, три, да. три восклицательных знака. Вот как вы да. Селёй, да. В первой пятилетки клуба. Ага. Да. А, Дорогие да. наши любимые мальчики, и, сегодня да. день давай защиты Родины. И вы, наши мужчины, нас всегда защищали. И поэтому в этот день наши женщины хотят вас всех поздравить с этим праздником. И сейчас Инесса что-то вам покажет.

Вы... А там, вы знаете, что я на их тут не надо. За многие год нас хочешь? много собралось. Но сразу вышли вперед четыре женщины, которые очень нам помогают учиться. И теперь мы уже не чайники.

руководитель, учитель. Он такой учитель, учитель, который ничего никогда не хочет, ни от кого иметь. Ни от Ильи, ни от нас ничего. И нам пришлось заказать в Одессе на моментном дворе есть специальная медаль, которая называется шишник. Но и шиша он не получит. Но эту медаль он получит. Тут шишник три шиша. Пожалуйста. Вот там, посмотрите, там есть три шиша. Я пришел в вашу группу, и когда молодежь. Я решил поднять средний возраст ту Поэтому я и да, Я не слышу. так иди сюда, средний возраст он поднимает. Да. Кроме да. этого, кто сказал, что тут, что мы уже не чайники, я пришел со своим самоваром. Я прошу, чтобы и желаю всем, чтобы на следующий год пришли самоварные Женской... мужчины, и На 8 марта прошу меня не пострадать, чтобы вы были здоровы и счастливы. Спасибо, за нашего учителя, организатора всех наших побед и успехов. Хотела сказать его Виссарионовича, но скажу <мес> Дарья Портнова за вас рыжий. Да. Один, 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 один. Не, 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 снимайте домой, все. Дома, я снимаю, снимаю. Ой, хорошо. Ну, хорош. вы не надо. Можно, а я дубы не снимаю. Подожди. Преподаватель спрашивает ученика. Гога, что такое ос? Гога встает и говорит. Ось это большая лохматая муха. И теперь говорят, нет Бога. Большая лохматая муха это шмел. А ОС – это ОС, вокруг которой крутится Земля. Дорогие мои, я хочу выпить за нашу ОС. Я считаю, что наша ОС – это Гарри. Вот она. Да, вот Знания. Когда ты все спасибо все. большое, Гарри. Давайте выпьем за его здоровье, за здоровье нашей оси, вокруг которой мы крутим. За вас, да. мы не на балкон. Как красив живот, небо, пластый, и звезды ясные, и печальный и Россия, твои займа, а матери беды, как раз у Хотелось быть с тобой рядом, а теперь не стоит же страдать. Я одна, но я не страдала. Я одна, но я себе найду. И не думай, что с тобой расставшись, я к тебе как нище приду. <laughs> <Это на руке. смех> хлеб, мой! Выше хлеб мой, собирай, хлеб мой, собирай. どっか。